Был очередной чемпионат области по смешанным единоборствам в городе Лубны, в Дю США, возле стадиона, в нашем местном проходил. Значит, участвовали команды из Комсомольска, Кременчуга, Лубнов и других городов области. Вот. Наш клуб выставил 11 представителей, 11 спортсменов, из них 7 человек заняли призовые места четыре первых места, четыре чемпиона области стали. Это Романовский Денис, Савченко Владислав, с первых мест Валерий Бабулян и Чернокульский Илья. Второе место занял Козлов Александр, Тырых Стас занял третье место и Сидоренко Игорь тоже занял третье место. Вот, то есть в общей сложности семь призеров области какой вот результат получился у нас в этот раз на чемпионате области в основном участники были от 6 до 9 и весовая категория от 22 до 30 килограмм вот. такая возрастная и весовая категория была представлена от нашего клуба многие ребята первый раз на области были вот многие уже были на области. Для соперников были ребята опытные, которые уже и область брали, и, насколько я знаю, и призеры Украины там были. Вот. Поэтому конкуренция была хорошая, уровень был хороший. Вот. Ребят из Комсомольска, из Кременчуга, тренер Шимаров, были хорошие бойцы. Клуб «Скорпион» представил тоже хороших бойцов, там около 30 человек, насколько я помню, было в общем, представлено со клуба «Скорпион». На данный момент у нас ставка на молодежь 6-7-8-9-10 лет. Вот, и мы им даем пока что базу борьбы. С сентября, с нового тренировочного года, уже будем давать вот этим вот ребятам, которые помоложе, и ударную технику. Будем пробовать их. Можно, так сказать, полностью миксовать и борьбу, и бокс, чтобы все вместе получалось. Я все за одной девочкой и одним мальчиком. Мальчика выиграл удушающим, а девочка – болевым. Ну, я выиграл сразу удушающим. У кого? У старшего. Старший он был? Трохи, трохи вищий. З мальчиком бився. А третій бой я провів з скорпіонами. Вони були сильні. Мені там понравилося. Я там перше місце виграв, грав ну, з дівчаткою і з мальчиком я боровся. Мені навіть не страшно було. Я виграв друге місце і з Назаром боровся. Больше подсечек ему делал, а с другим мальчиком боролся, и он меня одушающий сделал. Как это так получилось? Я уперся рукой, а он быстро за спину зашел и сделал одушающий.